На улице Шмидта в Покровске работает тяжелая техника. Под ковшом грейдера горы доменного шлака превращаются в дорожное покрытие. По словам депутата Покровского горсовета от партии «Відродження», доменный шлак город получил бесплатно. Нужно было оплатить лишь перевозку материала с Запорожского металлургического комбината. Мэром Русланом Валерьевичем Требушкиным, городскими властями, депутатами, в частности от партии «Відродження», было принято решение о проведении ремонтно-ямочных работ по улице, для того, чтобы сделать ее проезжаемой. Предприятие управления городского хозяйства выделило необходимую технику для проведения работ. На данный момент в борьбу с ямами на дорогах вступили несколько бригад. Сейчас, как вы видите, погодные условия не позволяют подрядчикам укатывать асфальт и заниматься ямочным ремонтом именно асфальтобетонным раствором. Поэтому было принято решение ремонтировать дороги, так как мы являемся балансодержателями, своими силами. То есть именно доменным шлаком, который есть у нас в наличии. Сейчас вы видите, это происходит. Сделали ямочный ремонт в районе Димитровского моста, улица Давропольская. Перешли на улицу Шмидта и также будем продолжать по мере необходимости производить ямочный ремонт по дорогам общего пользования. То есть будем поддерживать их в порядке. Таким образом, власть намерена решить проблему с ямами на дорогах. Директор управления городского хозяйства утверждает, что эта мера временная, а при благоприятной погоде начнется капитальный ремонт улицы Шмидта. По словам Роберта Анатольевича, практика показала, что дороги, добротно отсыпанные доменным шлаком и хорошо укатанные спецтехникой, верой и правдой служат автолюбителям. Доменный шлак неплохо показал себя, проявил себя при укладке, когда это делали подрядные организации по частному сектору. И сейчас так же самое его применяем. При морозе доменный шлак этот будет даже лучше схватываться, чем сейчас. Есть гарантия, что он продержится дольше. После отсыпки по улице Шмидта можно будет проехать быстрее и с некоторым комфортом, уверены водители автотранспорта. Более-менее нормально, да. Лучше, чем ничего. Хоть едешь и не боишься куда-то попасть, колесо потерять. Однозначно лучше, чем ничего, потому что машина убивается, ходовая постоянно ломается. Естественно, лучше. Спасибо городским властям за то, что они делают нашу жизнь проще и лучше.